Ну, в принципе, посмотрели, да, конечно, но это был отстой, но там было все это, то есть хайполи, топология, более или менее какая-то правильная, это, то есть все эти нормали, запекания, и, то есть, да, это как бы для меня конкурс, хоть я его, ну, так сказать, финально в нем не запостился, он мне дал очень такой хороший буст, в том плане, что за короткое время узнал очень много, плюс там ребята, которые на форуме советовали, то есть сделай так, сделай сяк, даже познакомился